Дождь лил без перерыва, будто небо решило выговориться за все годы молчания. Капли били по земле, по жестяным крышам, по старому пальто Анны, которое она набросила на плечи, возвращаясь с рынка. В сумке – хлеб, немного крупы и дешевые яблоки. Обычный день простой женщины, в котором не было места ни подвигам, ни неожиданностям. У поворота, где дорога сужалась и уходила к лесу, она заметила темную фигуру. Сначала подумала, пьяный или бродяга. Но, подойдя ближе, увидела военную форму, прилипшую к телу от дождя, и сапог, испачканный кровью. Солдат сидел прямо на мокрой земле, опираясь на руку, лицо было бледным, но взгляд – ясным и упрямым. Анна остановилась. Сердце сжалось, слишком хорошо она знала этот взгляд. Таким же он был у ее мужа в тот день, когда его забрали и он больше не вернулся. Солдат попытался подняться, но застонал и снова опустился. Анна молча поставила сумку на землю, сняла с головы платок и осторожно накинула ему на плечи. «Потерпишь?» – тихо спросила она, будто боялась напугать его голосом. Он кивнул, не жаловался, не просил, просто принял помощь. Анна подставила плечо, и шаг за шагом они пошли к ее дому. Дорога казалась бесконечной, дождь усиливался, ноги скользили, но она не останавливалась. В доме пахло сырым деревом и старым мылом. Анна усадила солдата на лавку, разожгла печь, поставила воду. Достала из сундука рубаху мужа, ту, что берегла годами, не решаясь выбросить. Обмыла рану, сжала губы, увидев, как глубоко рассечена нога. «Спасибо», — выдохнул солдат, — «я Сергей». «Отдыхай, Сергей», — ответила она, — «до утра доживем, а там видно будет». Он сказал, что должен уйти до рассвета. Больше не объяснял. Анна не спрашивала. Она дала ему горячего чаю, укрыла одеялом и села у окна. За стеклом хлестал дождь, ветер раскачивал деревья, и ночь казалась особенно тяжелой. Когда печь почти погасла, а дом погрузился в тишину, раздался стук. Не робкий и не случайный, четкий, властный. Такой, от которого внутри все холодеет. Анна вздрогнула, медленно поднялась и посмотрела на дверь. В этот момент она еще не знала, что именно этот стук навсегда отделит ее прежнюю тихую жизнь от той, которая начнется с рассветом. Утро началось не с рассвета, а с шагов за окном. Анна едва успела накинуть платок, как дверь снова постучали, уже громче. Военные вошли быстро, с запахом мокрой формы и холодного металла. Сергея в доме уже не было. Он ушел затемно, оставив аккуратно сложенное одеяло и тихое «спасибо», сказанное почти шепотом. Анну отвезли в город. В кабинете с облупленными стенами ее спрашивали одно и то же, разными голосами и с разными взглядами, когда увидела, что он сказал, куда пошел. Она отвечала спокойно, не оправдываясь и не оправдывая никого. Ее простота обезоруживала. В конце концов офицер устало закрыл папку и сказал, что она свободна. Дом встретил ее тишиной, но уже к вечеру стало ясно, прежней тишины не будет. Соседи смотрели иначе, кто-то шептался, кто-то кивал с уважением. На следующий день к калитке подошла пожилая женщина и молча сунула Анне в руки узелок с едой. «За сына», — сказала она и ушла. Анна поняла, слухи разошлись, и ее поступок оказался больше, чем просто помощь незнакомцу. Через несколько дней пришло первое письмо, потом второе. Короткий, неровным почерком, с благодарностью за то, что он успел, что информация дошла, что ребята живы. Анна читала и плакала, не зная этих людей, но чувствуя, как между ними возникает невидимая связь. Однажды днем снова раздался стук, на этот раз официальный, аккуратный. Почтальон протянул конверт с печатью. В письме ее приглашали в городской госпиталь, требовались помощницы, люди с твердыми руками и мягким сердцем. Анна долго сидела за столом, глядя на бумагу. Она никогда не уезжала дальше рынка и кладбища мужа. Ночью ей не спалось. Дождь снова пошел, тихий, почти ласковый. Анна поняла, что тот стук под дождем открыл дверь, которую она боялась открыть всю жизнь. Утром она собрала скромный узелок, заперла дом и пошла навстречу неизвестному, не как героиня, а как женщина, которая однажды не прошла мимо. Госпиталь встретил Анну запахом лекарств, сырости и человеческой боли. Длинные коридоры гудели голосами, шагами, стонами, и сначала ей казалось, что этот шум раздавит ее.
Но уже в первые дни она поняла, страх отступает, когда руки заняты делом. Ей показали, как подавать инструменты, как менять простыни, как держать чашку так, чтобы дрожащие пальцы раненого не пролили ни капли. Анна почти не говорила, но умела слушать. Солдаты тянулись к ней, не из-за слов, а из-за взгляда, в котором не было жалости, только тихое участие. Она сидела рядом ночами, когда боль не давала уснуть, и читала письма от матерей тем, кто сам уже не мог. Иногда просто держала за руку, и этого оказывалось достаточно. Дни сливались, война ощущалась как бесконечный дождь, то сильнее, то тише, но без остановки. Анна худела, уставала, но уходить не хотела. Здесь ее жизнь впервые обрела ясный смысл. Она больше не была просто вдовой с окраины, она была нужна. Однажды в приемное отделение привезли новых раненых. Анна помогала переносить носилки и вдруг услышала знакомый голос. Он был хриплым, но она узнала его сразу. Сергей. Его лицо осунулось, на виске была кровь, но глаза все те же, упрямые и живые. Их встреча была почти безмолвной. Он смотрел на нее, будто не верил, что она настоящая, а потом тихо сказал: «Значит, вы здесь». Анна кивнула, сдерживая слезы. Теперь роли поменялись, она ухаживала за ним, меняла повязки, следила, чтобы он ел и отдыхал. В редкие спокойные минуты они говорили о дороге под дождем, о доме Анны, о том, как одна ночь изменила слишком многое. Сергей рассказал, что та информация, переданная вовремя, спасла десятки людей. Но радость была недолгой. Приказ об эвакуации пришел внезапно. Госпиталь расформировывали, персонал отправляли в разные места. Анне сообщили, что ее возвращают домой, гражданским здесь больше нельзя. Она приняла новость молча, хотя внутри все сжималось. Вечером, перед отъездом, в дверь ее временной комнаты постучали. Сергей стоял на пороге, опираясь на палку, еще слабый, но уже на ногах. Он протянул ей сложенный листок с адресом и сказал: «Я должен выжить. Теперь уже точно. И если смогу, я найду вас». Анна смотрела ему вслед, пока он не исчез в коридоре. В ту ночь дождь снова стучал по окнам, и ей казалось, что судьба опять напоминает о себе. Она уезжала с чувством потери и с тихой уверенностью, их история еще не закончена, дом встретил Анну запахом пыли и сухих трав. За время ее отсутствия ничего не изменилось и одновременно изменилось все. Она снова жила одна, топила печь, ходила за водой, выращивала на грядке лук и цветы. Но внутри уже не было прежней пустоты. Опыт госпиталя, лица раненых, тихие благодарности – все это осталось с ней, сделав ее сильнее и спокойнее. Война подходила к концу. Сначала об этом говорили шепотом, потом вслух. Люди возвращались, дома наполнялись голосами. Анна помогала соседям, принимала у себя тех, кому было некуда идти, перевязывала старые и новые раны, уже без формы и приказов, по собственной воле. Иногда по вечерам шел дождь. Тогда Анна садилась у окна с чашкой чая и вспоминала ту ночь, когда увидела на дороге промокшего солдата. Она не знала, жив ли Сергей, писал ли он когда-нибудь тот адрес снова и снова, как она перечитывала его листок, хранящийся в сундуке. И вот однажды утром раздался стук. Не резкий и не тревожный, спокойный, уверенный, словно человек за дверью знал, его ждут. Анна открыла и замерла. На пороге стоял Сергей, без формы, без оружия, с небольшим чемоданом и усталой, но светлой улыбкой. Они долго молчали, не находя слова. Потом Анна отступила в сторону, впуская его в дом. За столом они говорили просто о дороге, о жизни после войны, о том, как трудно начинать заново и как важно не быть одному. Сергей сказал, что искал ее сразу, как смог, потому что некоторые долги нельзя оставить в прошлом. Дождь тихо стучал по крыше, но теперь этот звук не пугал. Он стал напоминанием не о страхе, а о выборе, который когда-то сделала Анна. О том, что доброта, совершенная в самый обычный вечер, способна изменить судьбы. В тот день Сергей остался. Не как солдат и не как герой, а как человек, нашедший дом. А Анна поняла, жизнь действительно изменилась тогда, в ту ночь, когда под дождем она открыла не только дверь, но и свое сердце.